Daragie друзья, меня зовут Аман, и я живу в Тунусе. Моя страна — это Коморские островов. И вот, как я сказал, я сделал эти видео для говорить просто языка русского, пока я говорю хорошо на этот язык. И вот у меня дебютон на этот язык, но я сделал, я пытаюсь говорить чуть-чуть, для сделать прогрессию. И вот добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. Мы совершаем ошибки. Напишите мне на комментарии и сказать мне, где моя прогрессия, или тоже где моя ошибки. И кликните тоже на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И вот сегодня я расскажу вам винительный падеж. И вот как мы используем винительный падеж на фразу. На фразу. И вот винительный падеж это в языке французский CO2. COI, извините. И вот COI это COD. В языке французский это комплемент d'objet direct. И вот il sert в языке русском, il sert à compléter la phrase. Пример, я ем яблоко. Яблоко это я ем яблоко. Я ем яблоко. Je mange la pomme. Я ем яблоко. Яблоко. Я ем яблоко. И вот это значит je mange la pomme. И вот ça veut dire pomme est à l'accusatif. И вот когда мы хотим использовать это, мы должны знать, как мы сделаем на кончить фразу. И вот когда кончить фраза это в языке французский инанимé, cela veut dire ça ne bouge pas, quelque chose qui ne bouge pas. Exemple, stylo, livre, cahier, etc. И вот в языке французский, как я сказал, я просто говорю языка русского, просто языка русского, пока я говорю хорошо на этот язык. Но я не пишешь русский язык и французский язык. Но это очень трудно, но я сделал хорошо, я пытаюсь говорить много мало русский и мало французский. И вот когда кончить слово это инанимé, и кончить слово это инанимé, мы используем именительный падеж. Потому что это как. И вот когда кончить слово пример, я читаю книга. Нет, когда кончить слово это женский и средний род, и тоже это инанимé, мы используем именительный падеж. Пример, яблоко это яблоко. Яблоко это кончить слово это о, и о яблоко это neutre. И вот мы используем что? Мы используем именительный падеж. И вот пример тоже, тетрадь. Тетрадь, кончить слово это некий язык, и вот это neutre тоже. Это neutre или женский род. И вот мы используем именительный падеж.
теперь тоже ключ. Ключ. Ключ — это клей, но мы используем что? Мы используем именно падеж, потому что это женский ряд или средний ряд, и тоже мы используем именно падеж. И вот когда слово это именительный падеж, это инанимé, и тоже это мужской ряд. Ça veut dire мужской ряд féminin. Мы используем, когда кончится слово, мы используем мы используем и, мы используем у или ё. И вот когда кончится слово это мужской ряд, и буквы это а. Пример книга. Пример книга. И вот мы используем что? Мы используем у. Мы используем у, потому что это я читаю книга на винительный падеж это я читаю книгу. Я читаю книгу. И вот когда кончится слово это ё, пример это я, плюто это я, Италия, мы используем ё. Ё. Это Италию. Я иду на Италию. Я приехал из Италии. Я приехал из Италии. Я и так и далее. Я приехал из Италии. И вот когда кончится слово, когда слово это аниме, ça veut dire как брат, сестра, кошка, собака, как птица и так и далее. Мы используем как родительный падеж. И вот когда кончится слово это согласный, мы используем а. Когда кончится слово это и краткое, мы используем и. Когда кончится слово это мягкий язык, мы используем и. И тоже именительный падеж, и тоже средний ряд, мы используем как родительный падеж. И вот это кончит на моя видео для сегодня. Я сказать, что я сказать спасибо и хорошо. И прошу прощения, потому что у меня дебютант на этот язык. Но я не сделать курсы, но я сделать просто ревизия, и я пытаюсь просто говорить языка русского. Или я буду сделать прогрессия. И вот если вы хотим видеть прогрессия, кликните на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру, потому что это хорошая авантюра, и тоже это очень красиво. И вот кликните на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. Я скажу пока и до свидания. Спасибо. Поехали.